Вот это наш бассейн такой, как мама хотела, что чтобы это был такой как бы бассейн или что на нашем поле. Вот там сливка тоже растет, я пересаживал ее. Вот этот бассейн, это когда еще мне там 11 или сколько-то лет было, может меньше, его выкопали. Как говорится, только комедия от него получилась, такого бассейна. Вот эта сливка тоже, вон, видно сливка, но она что-то засыхает. Но тут под корню дала новая деревка, может она лучше приживет. Но тут когда я копал, тут камней очень много было и песка. Может поэтому тут надеялся, тут возле воды, тут наоборот и хорошо будет. У нас есть этих сливок, может какой-нибудь путник тут будет идти, я просто спешу.